Выписываю вот этот чай не первый, не второй уже, даже не третий раз. Но мне очень нравится, очень. Выписываю в одном месте всегда. Он пахнет медом. Представляете? Он очень вкусный. Мне кажется, он даже холодный будет вкусный, обалденный. Он недорого стоит. Там 5 видов, 5. Я все пробовала, все. К тому же они с каждой пачкой присылают подарочек. Представляете? Чтобы вы еще и следующий попробовали. Просто потому, что он очень вкусный. И вот кто купит еще, мне кажется, обязательно купит и еще, и еще.